Золото – это богатство. Это женщина, которая ходила такими рукавами, это знак королевства. И ходила она, но чуть-чуть открыта ножка. Она великая царица. Смыслом и философией наделен каждый ее эскиз. В одежде она видит не кусок ткани, а способ самовыражения. Скоро ее работы сойдут со страниц бумаги и лягут на плечи моделей. По Сашиным эскизам уже вовсю шьют коллекцию одежды и готовят модный показ. Особое платье она уже подготовила и для себя. Цвет выбран не случайно. Таких, как Саша, называют солнечными людьми. Но лишь они доподлинно знают, сколько боли стоит за этим эпитетом. Я сделала глаза и брови, и реснички, и слезы. Меня не понимают, меня не принимают меня, какая я есть. Вот это платье говорит это. От пренебрежения до откровенного издевательства она испытала все. Косые взгляды в автобусе, смешки не за спиной, а в глаза. Когда я лежала в больнице, повызывали меня Даун. Я не Даун, я ношу имени. Меня зовут Александра. Даун не бывает. Нет, это не болезнь. Вот это великий Джордж Даун, который открыл эту проблему жизни. Они думают, как я тупая. Не могу сказать. Извиняюсь. Она каждый день старается доказывать обратное, что она может то же, что и другие. Мыловарением смогла заработать на поездку на море, примерила на себе роль модели, ходила по подиуму. А вскоре будет премьера спектакля, где Саша играет главную роль. И, к счастью, в ее жизни добрых людей куда больше. Ее близкий друг Дмитрий Соколов из «Уральских пельменей» навещает ее каждый раз, когда приезжает в Уфу. Она может позвонить ему в любой момент. Когда какой-то успех у Александра вот на сцене, вот эти аплодисменты, эти победы, да, у меня всегда слезы на глазах. И почему-то в голову врезаются сразу слова врачей при рождении Александра, что ваш ребенок будет овощ, что он не будет вас узнавать, он не будет говорить, он, может быть, даже не будет не то что ходить, может быть, он даже сидеть не будет. Да, и так и хочется сказать, посмотрите, каких успехов добился этот овощ, ну вот, да, образно говоря. Солнце полностью реагирует на мои зрачки. Он подобает глаза. Сейчас настроены под меня. Его глаза выполняют функцию рук. Когда в 16 лет спинально-мышечная атрофия лишила Алекса возможности двигать конечностями, он решил найти другой способ пользоваться компьютером. На мониторе специальное считывающее устройство. Движение глаз, перемещение курсора, моргание, клик. Но на то, чтобы перестроиться, понадобилось много времени и сил. Глаза у меня были постоянно красные, как будто ветер в остановке. То есть это очень тяжело. И когда тебе необходимо концентрироваться уже не на всю область экрана. То есть, например, ты подвинул мышку в бок, а при этом ты смотришь влево. Нет, мышка двигается вместе с взглядом твоим. Он не любит слово «инвалид» и просит так себя не называть, потому что не является им, говорит Алекс. Парень старается жить полноценной жизнью. Он занимается программированием, получает образование, а недавно ему поступило предложение о работе. Молодой человек живет отдельно от родителей. Рядом всегда лучший друг, с которым вместе с 5 лет. Этим летом, кстати, Саша и Дима стали героями выставки о людях с необычной внешностью, организованной уфимским фотографом. Цель проекта – показать, что деформированное тело может выглядеть эстетично. Первый вопрос: вы братья, да? Братья? Ну как? Да, как братья. Мы с ним на одной волне, можно сказать. Всегда. Любые мысли, с полслова просто может понять человек. А не так давно Алекс нашел свою любовь. В интернете познакомился с девушкой, а та навстречу пришла с подругой Дианой. Мы хотим семью. Именно свою семью. Так как у меня могут быть здоровые дети, они будут у меня здоровые, то мы планируем это на будущее. О будущем он задумывается часто и представляет себя через несколько лет не в локациях России. Не потому, что не любит родину, а просто понимает, что есть страны, где он будет более счастлив, чем здесь, говорит Алекс. Где для таких, как он, есть больше возможностей, где отношение окружающих другое. Я люблю его в своем роде, потому что здесь есть люди, которых я люблю. Только из-за этого. А вся эта инфраструктура, весь этот социум, который не то чтобы не признает нас признают полностью, но хотят ли нас услышать, это не факт. Он не видит 16 шрифт текста Word,
Ну вот такие вот тонкие штрихи, тонкие работы у него получаются. То есть он сам даже объяснить этого не может. Мы тоже задавались этим вопросом. Уникарт – говорящее название хендмейд-магазина Гульнары. Здесь уникально все, от изделий до авторов. Они творят вопреки, иногда совершенно необъяснимые вещи, как, например, эти картины. Слепой художник из Белебея изображает на холсте то, что сам в полной мере уже никогда не сможет увидеть. Это, наверное, внутренний мир. То есть, как правило, все мастера с инвалидностью, не имея возможности выходить, не имея возможности реализовывать себя, они реализовывают себя через творчество. Это вот самое главное, не замыкаться в себе, а давать волю вот своему воображению, своему творчеству. И как раз миссия Уникарт нашего проекта, она заключается в том, что давать возможность выйти на рынок, давать возможность представить себя. Дать шанс людям с ограниченными возможностями здоровья, работать и реализовать себя. Этому Гульнара посвятила свою жизнь. Трудоустройством инвалидов она занимается почти 15 лет. А в 2010-м, поняв, что каждый третий, заточенный диагнозом в свои 4 стены, занимается творчеством, решила создать проект, который поможет им не только творить, но и зарабатывать. У магазина есть постоянные клиенты и порядка 60 мастеров. Они не просят помочь финансово, они просят поддержать заказами. Готовы работать был бы спрос, но нередко к их изделиям относятся неоднозначно. Когда мы говорим, что вот это изделие сделано мастером с такими-то ограничениями, бывает так, что просто люди уходят. То есть люди не понимают ауру. То есть они могут... У нас у всех есть установки, да, у нас у всех есть какие-то внутренние ограничения, которые не дают положительного, например, момента. Если это человек с инвалидностью, значит, у него аура плохая. Хотя если бы только они знали, говорит Гульнара, сколько любви и тепла их мастера вкладывают в эти блокноты с точечной росписью, украшения, выполненные в авторской технике, вязаные игрушки, куклы, деревянные календари и ключницы. И все это только подзаряжает, дает силы. Слушай, чем я это делаю? Пытаюсь в организме найти. У нее абсолютно слух, но почти полностью отсутствует зрение. Лишь изредка Лейсан может разглядеть силуэты. В 7 лет она поступила в интернат для незрячих. Там и начиналась ее карьера. Музыка для 26-летней девушки, не видящей с рождения, словно восполнение эмоций, картины мира, которую она никогда не увидит глазами. Как я себя помню, я даже на перемене сидела и пела. У меня не было никакого стеснения, есть учитель в классе или нет. Я просто могла петь на весь класс. С помощью музыки мы получаем и печальные чувства, и радостные эмоции. И это тоже очень закаляет. Из-за проблем со зрением у Лейсан развился абсолютный слух. Но в то же время, говорит ее педагог Лилия Литвинова, незрячесть иногда мешает петь девушке. Я думаю, что-то не так. Вот она до конца не понимает. Я стала чувствовать, и я поняла, что, я говорю часто, не двигаешься. А она же, вот у нее локаторы же. Она в напряжении немножко. У нее вот эта часть напряженная. И я поняла, что надо разжимать. Поэтому мы часто говорим, так, плечи расслабь, чуть-чуть двигайся. Сейчас Лейсан получает параллельно 2 образования – в БГПУ и училище искусств. Мечтает стать учителем музыки, но ее талант уже давно вышел за рамки учебных классов. Не так давно она дебютировала на большой сцене. Вместе с еще 5 лауреатами конкурса «Башкорт-Яры» репетировали выступления под руководством дирижера Большого театра. Лейсан почти каждый день занимается с педагогом Лилией Литвиновой. Кажется, что судьба свела их не случайно. Так получилось, что у преподавателей эстрадно-джазового вокала любимыми музыкантами всегда были слепые исполнители Стиви Уандер, Рэй Чарльз. А тут Лейсан. Она, как никто другой, сможет прочувствовать их репертуар, решила педагог. У нас же есть такой был композитор гениальный. Мы его назвали «Слепой Вандер». Стиви Вандер тоже слепой, мой любимый композитор. Салават Низамудинов, башкирский наш, да? И вот, когда Лейсан ко мне, значит, мы ее привели, и я что-то у меня так я думаю, они друг друга поймут с композитором с этим. У них какой-то свой код может быть там, да? Я говорю, слушай, по-моему, вот именно ты должна петь песню Салавата Низамудинова. И мы решили убрать аранжировку, и у нас пошла гениальность.
Настя, видите, вот клен канадский растет. Если вот сфотографировать его и немного обрезать сами вот семена ихние, получается шикарный кадр, а вы бы в повседневной жизни вы прошли бы и не заметили. Его философия – смотреть так, как не смотрят другие, видеть то, что не получается у остальных, чтобы потом им же это и показать, но своими глазами через объектив фотоаппарата. 15 лет назад Маргиз оказался в инвалидной коляске. Молодой 21-летний парень получил травму на работе. Тогда я вспомнил, как в детстве с отцом увлекались фотографией. Это стало его новым смыслом жизни. А коляска, шутит парень, в этом деле даже плюс. Моя инвалидность, она мне не мешает. Она мне даже дает преимущество перед другими фотографами. Потому что иногда надо приседать, а мне уже приседать не надо. У меня даже, как говорится, и штатив, и поворотный механизм, все с собой. Его любимое место фотоохоты – родной город Агидель. Недавно работы Маргиза увидели уфимцы на выставке «Люди с неограниченными возможностями». А самое главное, что мне фотография дает, это лишний раз повод выйти на улицу, поискать интересные места, посмотреть под ноги, может, там что-нибудь интересное бывает. Инвалидное кресло – это другой взгляд на жизнь, показывает мир, что он немного под другим градусом и немного интереснее даже. В день нашей встречи в Агиделе Маргиз закончил свою очередную работу «Времена года». На протяжении полугода он приходил в городской парк и фотографировал одну и ту же аллею, чтобы соединить это все воедино. Здесь главное наличие свободного времени и терпения, говорит Маргиз, а его хватает. Он живет на пенсию по инвалидности, а когда есть возможность, местные фотографы отдают ему свои заказы. Хоть какая-то возможность подработки. Сейчас Маргиз мечтает о новом фотоаппарате. В последнее время увлекся макросъемкой. Философия заключается моя в том, что смотреть как можно глубже. Он не способен сидеть безвылазно дома. Желание показать людям мир таким, каким он видит его, дает Маргизу силы и смысл. Если он видит мир через объектив своего фотоаппарата, то Лейсан через музыку и пение. Она не опускает руки, собранная, целеустремленная, точно знает, чего хочет и уверена, что это непременно сбудется. Свой альбом с башкирскими песнями. Также удачно устроиться на работу, преподавать детям вокал, вокальный ансамбль. Но им, несмотря на их целеустремленность, нужна поддержка. И иногда она приходит от таких же, как и они, кто не понаслышке знает их страхи, переживания и мечты. Когда мастер задействован в постоянных заказах, это, конечно же, его окрыляет, это дает ему уверенность, что он нужен. И вроде помогать должны им, но люди с ОВЗ сами зачастую готовы отдать все свои силы на поддержку других. Я хочу быть полезным, да, обществу в первую очередь. И полезным не потому, что я инвалид, а потому, что я могу это делать. И очень часто им приходится бороться за то, чтобы быть понятыми, как это делает Саша. Чтобы люди видели, она такая же, как они. И в погоне за этим желанием быть как все, она незаметно добивается обратного. Делает шаг из общей шеренги и становится лучше тех, кто не хочет ее принимать и видеть наравне с собой. Ты все знаешь прекрасно. Мы с тобой на этой теме разговаривали. Успокойся. Успокойся. Все хорошо. Спасибо ей, что она вот так вот может ломать стереотипы мышления, представления нашей страны и многих людей о том, кто такие люди с синдромом Дауна, что они в себе несут, что они умеют, что они не злые, что они не глупые. Ну, мы же тоже все разные.